Появились посторонние звуки в моторном отсеке. Как это определить? У нас есть стетоскоп, как у врача такая штука, а на конце трубочка. И мы начинаем прикладывать эту трубочку к разным частям в моторе. И определяем, где больше, где меньше или вообще где отсутствует шелест. Так вот, мы определили, что конкретно в данной ситуации шелестит натяжитель приводного ремня. Вот он. Стетоскоп очень классная штука, рекомендую. Выглядит следующим образом.